Стишки. Чем пахнет снег? Чем пахнет снег, нам не понять, но у него уж не отнять той вспышки нежности бурлящей, чего-то нового сулящей, когда его дразнящий запах мгновенных судорожных махов пронзает суть твою насквозь, как в дом пришедший странный гость. Нежданно как-то, но знакомо, тебя приветствуя весомо, забытой за год новизной, весной простившийся с тобой. А вот теперь подишь ты снова, вернувшись в мир, ну как обнова, встревожит и взлохматит душу, да подрясет ее, как грушу, чтоб к новой ринулись зиме, к веселой белой кутерьме, что точно будет уже вскоре на улице в большом задоре, где жгучий гогот детворы заполнит снежные дворы, в пещерах кипенно-лилейных, коробках дворовых хоккейных, и запах снега обалденный настрой всем сделает отменный на дни и ночи всей зимы, с которой встретимся уж мы.